В эфире новости Израиля, в студии Денис Гольдман. Добрый вечер. И вначале коротко о главных темах выпуска. День независимости Израиля. Еврейское государство отмечает 72-ю годовщину в условиях карантина. Они сражались за родину. Провозглашение государства Израиль спровоцировало широкомасштабные боевые действия. В еврейском государстве вспоминают героев войны за независимость. Есть город золотой. Апрельский Иерусалим 2020 года. Опустевшие улицы и скромные религиозные празднества. Статус-кво на Храмовой горе никто не отменял. Израиль отметил 72-ю годовщину независимости. Коронавирус внес изменения в традиционные мероприятия. Воздушный парад сегодня отменили, чтобы не было скопления зрителей на улицах. Обычно празднование Дня независимости сопровождается пролетом различных военных самолетов и вертолетов. Но вот пилотажники выступили. 4 аэробатические группы весь день демонстрировали мастерство над главными больницами страны, чтобы развлечь врачей и пациентов. Еще одна традиция была нарушена. Обычно в этот день многие военные базы открывают свои двери для гражданских посетителей. Проходят выставки, вооружения и военной техники. Все это, как и другие массовые мероприятия, причем не только в Иерусалиме, но и по всему Израилю, отменены из-за COVID-19. На горе Герцле в столице состоялась церемония зажжения факелов, а вот выступления представителей различных родов войск не было. С 5 часов вечера сегодняшнего дня и до 20 часов четверга вообще запрещено выходить из дома, как на Песах. Впрочем, есть некоторые послабления. В магазин и аптеку пройти можно. Организация вечеринок, передвижение между городами и в городах невозможно. Ну и опять же, по традиции, празднику предшествовал День скорби. В стране вспоминали павших в войнах и жертв террора. Сложнее всего оказалось решить проблему доступа родственников погибших на кладбище. Было решено, что семьи смогут посетить могилы, начиная со вторника и до следующего вторника. В 11 утра 28 апреля прозвучала 2-минутная траурная сирена. В 16 часов кладбища закрылись, и там провели ограниченные церемонии с участием военных и раввинов. Председатель еврейского агентства Ицхак Герцог и солдат-одиночка Ури Хаму, который эмигрировал из Соединенных Штатов Америки и был ранен в теракте в Иерусалиме, возложили венок в память о погибших израильских военных, жертвах террористических атак и антисемитизма. День независимости – это главный государственный праздник Израиля. Он отмечается в память о провозглашении государства Израиль 14 мая 1948 года, 5 ияра 5708 года по еврейскому календарю. 29 апреля в 2020 году это как раз 5 ияра. В этот день за 8 часов до истечения британского мандата в Палестине была подписана Декларация независимости Израиля, и Давид Бен-Гурион, который стал первым премьер-министром, объявил о создании государства Израиль. Этому предшествовало решение Генеральной Ассамблеи ООН. Резолюция Генеральной Ассамблеи ООН номер 181. Этот документ, вошедший в историю как план по разделу Палестины, в далеком 1947-м положил начало образованию двух государств – еврейского и арабского. За последующие 70 лет лояльность Организации Объединенных Наций как гаранта мира и безопасности кренилась то в одну, то преимущественно в другую сторону. В 1967 году Совет Безопасности ООН единогласно принимает резолюцию номер 242 по итогам шестидневной войны, где требует от Израиля вывода войск с территорий, оккупированных в ходе конфликта, то есть Синайского полуострова, сектора Газа, западного берега реки Иордан, Восточного Иерусалима и Голландских высот. В свою очередь, арабские страны, развязавшие военную кампанию против еврейского государства, должны были признать и уважать суверенитет, территориальную целостность и политическую независимость Израиля. С требованием ООН согласились далеко не все и не сразу. Резолюция 242 так и осталась на бумаге, а фраза «в границах 1967 года» стала новой точкой территориального отсчета, вокруг которой разгорелись нешуточные страсти, не утихающие вот уже полвека. Когда правительство арабских стран убеждает мир сказать, что резолюция 242 предусматривает немедленное и безоговорочное освобождение всех территорий, они совершают тройной подлог в рамках одного предложения. Согласны ли мы с освобождением всех территорий? Да. В контексте перманентного мира израильские силы будут выходить на позиции границы, определенные в мирных соглашениях. Наша политика – это не односторонняя аннексия, а переговоры о заключении соглашения об окончательных границах.
конце 70-х годов резко увеличилось политическое давление на Израиль. 90 государств из 138 представленных в то время в ООН практически беспрекословно поддерживали любое арабское предложение. И появление резолюции номер 478 от 80-го года с осуждением признания Иерусалима единого и неделимого столицей Израиля было вполне логичным. Вот только Соединенные Штаты после многих лет антиизраильской политики нарушили традицию. Вашингтон при голосовании воздержался. The voting has been completed. Please log the machine. А в 2012 году произошло событие, которое США назвали контрпродуктивным для мира на Ближнем Востоке. Генеральная ассамблея ООН, очевидно чувствуя вину еще с 1947 года за так и не созданное палестинцами государство, повысила статус палестинского представительства при организации до уровня государства-наблюдателя и подтвердила право палестинцев на самоопределение в пределах территорий, оккупированных Израилем в 1967 году. Несмотря на то, что один из важнейших шагов в направлении израильской независимости был сделан в Организации Объединенных Наций, отношения еврейского государства с ООН были и остаются крайне сложными. Как минимум потому, что за время существования Израиля ни одна другая страна не получала от ООН такого количества осуждающих заявлений в свой адрес. А ведь Лига арабских государств с самого начала выступила против решения ООН о создании еврейского государства. Сразу несколько стран развязали военные действия против только что созданного Израиля. Конечной целью действий ЛАГ было уничтожение еврейского государства и, цитата, «создание объединенного государства Палестины на основе демократических принципов, которые обеспечат за всеми его жителями равенство перед законом». Конец цитаты. Но Израиль одержал победу в войне за независимость. Война за независимость началась задолго до образования государства, 30 ноября 1947 года. Тогда ее еще не называли войной. Сопротивление. Именно этим словом пользовались Агана, Эцель и Лехи для обозначения своих действий по защите еврейского населения Эрец-Исраэль. Резолюция ООН о разделе подмандатной Палестины на два государства, еврейское и арабское, была воспринята в штыки местным арабским населением. По сути, они объявили евреям войну, привлекая к ней армии арабских стран ближнего и дальнего зарубежья. Ливан, Сирия, Египет, Саудовская Аравия, Ирак, Трансиордания – это лишь неполный список стран, поддерживавших вооруженную арабскую атаку на еврейское население Палестины. Конечно же, это были не совсем войска. Армии арабских стран были оснащены очень примитивным оружием, плохо подготовлены и совершенно не владели теоретическими знаниями в области военной стратегии. Но, с другой стороны, им ведь противостояли тоже воины-любители, без танков и авиации. Военного флота у руководства Иешуа вообще не было. Самолеты достались от англичан, которые начали покидать подмандатную территорию. Пилотов не было. Во всяком случае, не было достаточно для ведения войны. Переломный момент наступит уже после образования государства. Израиль начал официально закупать военную технику и оружие. Началась алия из Европы. Многие, кто приехал в Израиль в 1948-м, получили военный опыт во время Второй мировой войны. У молодого государства появились свои танкисты из Польши и Советского Союза, пилоты-репатрианты из Великобритании и США. На рейд стала первая боевая флотилия еврейского государства. В бой вступали сразу по прибытию в Израиль. Иврит учили бегло, разбирая газетные статьи и выступления Бен-Гуриона. Первые военные команды в ЦААЛе звучали на русском и английском языках. Никто в мире не предсказывал победу еврейского государства. Англичане вообще с иронией посматривали со стороны, дескать, посмотрим, как справятся без нашего присутствия. Справились. Война закончилась в августе 49-го. Первая война государства Израиль. Далеко не последняя. Ну а в наши дни Израиль, как и большинство стран мира, вступил в войну с невидимым врагом – коронавирусом. И война эта будет затяжной.
При этом в рейтинге ВОЗ Израиль занимает первое место среди самых безопасных государств во время пандемии. Мы сегодня уже говорили о тех мерах, которые предприняты в День независимости. Аналогичные ограничения вводились в Израиле и во время празднования Песаха, и во время православной Пасхи. Отличалась в этом году церемония схождения благодатного огня в храме Гроба Господня. Сейчас священный для мусульман месяц Рамадан, и вновь действуют ограничения. К примеру, мусульманскому населению Израиля нельзя покидать дома ночью. Традиционно в это время суток принято устраивать застолья и коллективные молитвы. Нагляднее всего карантинные меры в Иерусалиме, в городе 3 религий. Апрельский Иерусалим 2020 года в репортаже Сергея Гранкина. Колокольный звон разносится по пустым улицам старого города, как набат. Местные жители говорят, что такого они не видели даже в самые тяжелые дни войны. 53 года назад, когда израильская армия штурмовала Иерусалим, церкви, мечети и даже некоторые лавки оставались открытыми. За всю свою жизнь я такого не видел. 30 лет работаю, начинал еще в лавке своего отца. Он рассказывал, что даже во время шестидневной войны торговля не останавливалась. Люди боялись, но все же открывали магазины. Нам остается только молиться и просить у Господа, чтобы Он остановил этот вирус во всем мире, вернул ту жизнь, которая у нас была раньше. Фараджу еще повезло, он работает. Продуктовые лавки открывать можно. Правда, покупателей практически нет. Цены здесь, в христианском квартале, рассчитаны на туристов. Местные ходят в магазины к соседям-мусульманам, там подешевле. А вот горячие прямо из печки питы пользуются неизменным спросом. Этот товар всегда на расхват. На всех въездах в город дежурят полицейские. У них, на первый взгляд, работы тоже немного. Но командир округа Давид говорит, что это впечатление обманчивое. Преступность действительно упала почти до нуля. Зато возникли новые, совсем неожиданные проблемы. Пасха в этом году пришлась на неделю, когда мы праздновали Песах. И, как известно, оба праздника прошли во время вспышки коронавируса. Глава окружного управления полиции отдал указание сделать все возможное, чтобы не испортить праздничную атмосферу. Нам очень сильно помог Совет национальной безопасности Израиля, и вместе мы смогли исполнить все задуманное. Капитан Алахариб – человек скромный, но его имя точно попадет в учебники дипломатии. Командир подразделения храма Гроба Господня, да, в иерусалимской полиции есть и такой отряд, смог убедить глав всех представленных в этом святом месте конфессий отказаться от массового богослужения в день схождения благодатного огня. За последние 1000 лет греки, армяне, католики и копты приходили к согласию всего несколько раз. Так что 18 апреля 2020 года наверняка попадет в историю. Тогда не все прошло гладко. На крышу храма Гроба прорвались несколько десятков православных арабов. У Вуклии, часовни над гробницей Христа, горит свеча. Дежурный монах следит за тем, чтобы в храме сохранялось ощущение жизни. Но молиться здесь теперь можно только в одиночестве. На положенные 2 метра в узкой пещере не отойти. На Храмовой горе прошла еще одна необычная церемония. Каждый год на молитву в честь первой пятницы Рамадана собирались не менее 100 тысяч человек. На этот раз полиция выдала всего 15 пропусков. Еще одно историческое событие. Апрель 20-го оказался очень богат на них. Обошлось без серьезных происшествий. Стражи порядка провели множество встреч и переговоров и добились выполнения требований Минздрава. Когда откроются церкви и мечети и в каком режиме они будут работать, пока не может сказать никто. Но в том, что это обязательно произойдет, можно не сомневаться. Иерусалим ведь не случайно называют вечным городом. И в завершении программы еще немного о Дне независимости и демографической ситуации в стране. В канун праздника Центральное статистическое бюро сообщило данные о населении Израиля. Число граждан составило 9 миллионов 190 тысяч человек. 74% израильтян – это евреи, 22% – это арабы. В 2018 году в Израиле родилось 188 тысяч детей. С прошлого Дня независимости население выросло на 171 тысячу. Из них 32 тысячи – это новые репатрианты. В среднем в израильской семье 3 детей. Специалисты полагают, что к столетию Израиля в 2048 году в еврейском государстве будет проживать 15 миллионов 200 тысяч человек. На этом я с вами прощаюсь. С Днем независимости Израиля. Всего доброго. Оставайтесь дома и смотрите RTVI.